Андрій, йду, йду. Слава Богу! У мене такий загальний обзор Біблії відносин людей з Богом і дароване і дитування Божі к нам. Первый такой формат э, еврейский народ я возьму благословение и проклятие, которые были дарованы только еврейскому народу и в один период. Еврейский народ произошел от язычника, от Авраама, который был странствующим аравитянином. И Бог обещал ему, служа ему, он размножит народ Божий евреев, как звезды на небе после этого пришел Иисус Христос. И были уже совсем другие обетования, которые кардинально отличаются от тех, которые были даны еврейскому народу. И там, когда Господь говорил им, если вы будете грешить, я буду вас наказывать, показать на вас народы, проклятия, болезни, то здесь Господь говорит, что я забрал ваши проклятия, ранами своими вас исцелил, и даровал все обетования, которые лучше, которые были обещаны еврейскому народу. Период В Йова, период Йова, который был человек праведный, и никакого, никаких обещаний, обетований Бог ему не давал, из-за того, что не было с ним никакого завета. И Иов приносил жертвы за детей своих вперед. На данный момент это... В разум наш не вкладывается вообще, но на, в тот период, вот как брат Саша проповедовал, Йова 3.25, что постигла Йова все, чего боялся он. То есть Йов знал о том, что то есть боялся и произошло тоже в жизни его. На данный момент я бы хотел рассмотреть из притчи, чему могли бы мы поучиться, ибо все Писание Бога вдохновенно, какой бы формат не был отношений с людьми, с Богом и с Богом с людей на примере притчи и примере Давыда. То есть мы с вами, как верующие люди, как христиане, из-за чего в нашей жизни может происходить падение в Господе. Притча 11.2. Я из синодального перевода, практически не все похожи, что Агиенко, что новые. 11.2. За дерзостью по пытам идет позор, а смирением следует мудрость. То есть здесь приводится пример дерзости и смирения и обещание Божие, что можешь ты и упасть и можешь за смирением следует мудрость, пребывать в мудрости Божией. Вторая притча 16-18. Несчастью предшествует гордыня, а падению — высокомерия. Опять же тоже обещание Божие, которые были дарованы в Старом Завете. Ну и мы из этого можем учиться на данный момент, хоть и Иисус Христос пришел уже и умер за наши грехи, и забрал все. И в чем должно быть наше смирение? Я хотел привести один пример, Это старозаветний, из 1 Царь 17, 28. Это Давид, Давид, которого вы все знаете, царь. Царь до того, как быть царем, занимал самую такую непрестижную работу, которая, ну, исполнял самую непрестижную работу, которую можно придумать сейчас на Земле. Он был пастухом. На то время быть пастухом при еврейском народе, ну, это, ну, ниже работы сейчас не найдешь. 1728. И услышал Ильяв, старший брат Давида, что говорил он с людьми. И рассердился Ильяв на Давида и сказал, Зачем ты сюда пришел? И на кого оставил немногих овец тех в пустыне? Я знаю высокомерие твое и дурное сердце твое. То есть братья, которые есть евреи, которые вместе есть с одним народом, и которые должны рассказывать о Боге всем остальным народам, осуждают его. И говорит, что у тебя дурное сердце, что у тебя высокомерие. Некоторые переводы говорят, что с дерзостью ты пришел со своей просто посмотреть на войну. Читаю дальше. И сказал Давид, что же я сделал? Не слова ли это? То есть Давид не воспринимает то, что говорят ему евреи. Говорят, что это просто слова. Что же я сделал плохого? Я пришел на войну. Этот пример Старого Завета. Мы воюем не против плоти и крови, а против злобы поднебесной. И на данный момент наше отношение с Господом совсем другое. Но мы можем получаться из всего Писания, ибо оно Богом вдохновенно. Дальше. 29. -й. Сказал Давид, что же я сделал и не слова ли это? И отворотился от него к другому и говорил те же слова. И отвечал ему народ по-прежнему. И услышали слова, которые говорит Давид и пересказали Саулу. Саул также обвинял Давида, что ты... Кто ты такой, что ты будешь воевать? Потом согласившись с ним, что он может воевать, приводя примеры Давид ему, что я с детства с Духом Святым, который сходил на него, разрывал пасть льву, предложил ему свое оружие, от которого он отказался и сказал, что я проще то буду власть, то есть попал уже потом, но это другая тема, здесь мы остановимся только на том, что говорят евреи, братья Давиду, и кого надо слушать Давиду. Притчи 22.4. Следом за смирением, за страхом Господним, и богатство, и почет, и жизнь следом за смирением, за страхом Господним. То есть смиряться надо перед Господом. И страх Господний это ненависть к греху. Я когда вот покаялся, у меня знания Боги не было вообще. Я такой пример жизненный свой. И вот э, я вообще не знал Господа. Я знал Иоанна 3,16, что Дух Святой живет во мне, и все. И больше я ничего не знал, но у меня была ненависть к греху. Что вот я всю жизнь пил, курил, употреблял непонятно что, и потом я уже смотря, попадаю на день рождения своей супруги, и они там, ну, такое мероприятие. Я говорю, ну все, кажу, и меня уже начинают развивать, я уже не знаю, что делать, кажу, ну, кажу, я вам понабиваю морду, если вы будете пить, так вот кажу, просто. Это, конечно, не Божий пример, но это пример ненависти к греху. Я такого не сделал, но просто я не знаю, что делать. Из-за того я так кажу. И вот дальнейшее такое, что то есть здесь говорится о том, что не перед братьями, не перед царем, которые говорят не вид что, или выдумывают свои колокольни, не понимая, что ты делаешь, надо смиряться перед Господом. Основной момент это смирение перед Господом. Данный момент, вот, что мы рассмотрели отношения с Йовом, что Бог никакого завета с Йовом не заключал и делал, что хотел, там все описано, можно прочитать. Второй завет благословения и проклятия с евреями, один и один период, когда Иисус Христос ходил по земле и учил учеников Своих. На данный момент в деяниях апостолов, то есть 2000 лет назад, когда Иисус вознесся на небо и умолил Отца, то есть день Пятидесятников, как Пятидесятников, вот мне нравится, но, и Дух Святой пришел на землю. Иисус говорит, лучше мне уйти. Лучше. Хорошо было нам с Ним быть, если бы Иисус здесь присутствовал. Но Он не смог бы научить нас всех. Какие-то другие церкви, другие конфессии, какие там они не были. В в этом нет. И слава Богу, что у меня не неконф... конфессионная какая-то такая стратегия не коснулась. И я как буква Е постоянно смотрю, что написано в Слове Божьем. И говорит, все досліджуй, доброго держись. То есть изучай то, что периоды отношений, взаимоотношений людей с Богом, людей с людьми и Духа Святого. На данный момент, вот у меня такая стояла Еремия 3.33, 33, 33, говорит, воззови ко мне, я покажу тебе что-то неизвестное, что ты не знал. Она стояла у меня 6 лет на тумбочке, дочка в 4 классе. Что-то там написал, где-то мы сдавали на трудовое, якобы сделал, мы купили. Так, да, и мне вот сестра подходит и говорит, в раз Игорь был короче. говорит, прочитал Еремея 33.3. Думаю, что тут Еремия пишет? Все, что я когда-то читал до этого, все мы читали. Соломона мы читали, что Соломон просил мудрости. Ну, может, вы не просили, но я не верю, все просили мудрости у Бога. Так или нет? Просили. И я я же тоже прошу, говорю, Господь, дай мне мудрости. А потом дочитал, дочитал до Якова. Яков говорит, кому мудрости не хватает, тут пусть просит. У меня и не сомневается. Ну и дальше мы уже тогда молимся так, говорим, дякую Господь за мудрость, что мы можем применять ее во всех сферах нашей жизненной деятельности. Это по вере и по Слову Божьему. Ну и дальше, Дух Святой, период нас сейчас взаимоотношений с Духом Святым. Я к чему веду? Деяние святых апостолов 1.8. Да вы примете силу, как Дух. Тут уже по-украински, я читал с украинского переклада до Загиенко. Бо беру пару перекладов, сразу перечитываю, чтобы потом было доступно всем людям, что там пишется. Да вы примете силу, как Дух Святый, злы на вас, и моими вы свитками будете в Иерусалиме, и все иудеи, и в Самарии, та аж до во краю земли. То есть Дух Святой, так же как период взаимоотношений людей с Иисусом, с евреями, с Йовом, с Ноем и с разными людьми, есть разные, то есть обещание Божие, Бог не меняется ни вчера, ни сегодня, ни завтра. Но если Он что-то обещает людям, Он делает. И также в этот день 50, когда сошел Дух Святой на учеников своих, и они приняли силу, то есть примете вы силу, коли зайдет на вас Дух Святой. И на данный момент все мы люди, которые приняли Духа Святого, идем в силе Его. И не надо чего-то ждать. 1 Коринфянам 2,5, чтобы была вера ваша не в мудрости людской, а в силе Божьей. То есть принятие силы с принятием Духа Святого. И сила наша не плотская, не воюем, как я говорю, там, бицепсами, или с кровью, или с плотью. И второе Петра, я ну, не буду рассматривать такие моменты там Библии, что исполнились Духом Святым, или были отделены от апостолов люди, которые исполнились Духа Святого и знали Писания, те были отделены на кухне. Вот эти люди даже служили на кухне в силе. То есть нет какого-либо приоритета у Господа по отношению к тому, кто, какую позицию занимает, кем есть в социальном строе человек, он есть в силе Духа. 2 Петра 1, 2, 4. 2 Петра Я с российского проекта. Благодать и мир да умножится в познании Бога. В познании Бога умножится благодать и мир. И Христа Иисуса Господа в наших. Как от божественной силы Его даровано нам все потребное для жизни и благочестия. То есть от познания Господа умножается благодать, и мир, и сила, которая уже есть. Там не написано, что умножится сила, уже есть эта сила. Силы Его даровано нам все потребное для жизни и благочестия, через познавшего, призвавшего нас славою и благостью, которыми дарованы нам великие драгоценные обетования, дабы вы через них соделались причастниками Божьего Естества, удалившего от Господшего в мире растления похотью то есть сила его. И обетования Божие, такие же сверхъестественные, которые присутствуют Словом Божиим, в силе Его, которые вы приняли в силу Духа Святого. Я когда-то рассказывал, ну, вот, когда свое свидетельство приводил, примеры сеяния. И первый момент сеяния и жатвы, говорит, почему, говорит, дьявол крадет у них? Потому что они не понимают. И на какое-то время я тоже не понимал, почему написано так. Почему есть так? Ну так говорит Бог, такие взаимоотношения у нас на данный момент есть с Богом. И у Бога все поверит. И верьте в то, что говорит Бог, и идите в силе, приведите миллиарды людей к Господу. Аминь. Слава Богу. Слава Богу.